Вітаю вас! Ви продовжуєте прокидатися разом з рано вранці, і ми, як завжди, у цій порі приймаємо перших гостей, такі як він здатні зупиняти час, такі як він змушують нас помічати непомітне, такі як він бачить красиве навіть у потворному. Вітайте в нашій студії рано вранці, відомого українського фотографа Олександра Кушкова. Доброго ранку, пане Олександре. Доброго ранку. на сам початок хочу вас привітати з вашим святом. Вважаю вам фотографу сьогодні, творчого натхнення і насолоди від вашої професії для, для початку цікаво дізнатися, от Алла Погочова своїй пісні співає життя, возможно повернути назад і времені на не остановиш». Чи можете ви сказати, що фотографи здатні поміняти такі закони природи, що можна не погодитися з цією фразою? А, безусловно, з часом складніше, тобто повернути життя, звісно, назад. пока не научились люди. А вот остановить мгновение это здорово. Это то, что это есть профессия фотографа. Останавливать мгновение, которое им кажется в этот момент чудесным. А вот что наиважливейшее в вашей профессии? Что нужно а, уметь? Это все же таки фотографом наружаются или стают? Э, ну тут как бы однозначно нельзя дать ответ. С одной стороны, э, как любой профессии фотографом можно стать. А с другой стороны, видимо, должна быть какая-то искра Божья, то, что отличает uh, мастера или художника в любой профессии, будь то стоматолог, э, столер или, собственно, фотограф. Эм... И что самое отрезняет? Чем фотограф особый? Он бачит свет по-иному? <сосы> да, я, я согласен с вами, что фотограф действительно видит мир по-другому. И э, я часто спрашиваю у людей, которые приходят ко мне домой в гости, спрашиваю, что вы видели по дороге. Ну, они видят, как всегда, грязные улицы, там мусорно, мокрый асфальт, лужи. И я говорю, неужели вы не видели, как чудесно небо, как красивые цветы цветут вокруг. И и этим, собственно, фотографы отличаются от простых, как я говорю, нормальных людей, тем, что все люди смотрят, а фотограф видит. А вот, как вы думаете, что для фотографа его камера? Че залежит цена, какие-то характеристики, якость ее камеры – Від того, буде там фотограф вдалий чи ні. Чи все ж таки можна дешевою камерою зроб... навчитися ну, шукати ці моменти, ловити їх? Mm. Uh, Дійсно uh, чи ціни камери, качество чи шедевральність, знімка, звісно, не залежить. І от почему. Uh, я, наприклад, знімаю, сколько я себе помню з детства. Я починав з простої камери, була така фотоапарат, смена називалася, в якому є только. диафрагма и выдержка, и все. И э, вообще фотография начиналась с ящика, в котором сделана дырочка, камера-обскура. И, конечно, тогда еще фотографы делали великолепные снимки. Первые снимки были сделаны еще в 19 веке, в 1839 году была первая фотография, по-моему, сделана черно-белая, где было изображение человека. И поэтому, конечно, от качества э, камеры сегодня, может быть, это уже зависит, но прежде, как... Э, как данность, как фотография, как, как, как произведение, конечно, не зависит. Важно увидеть момент и остановить его. Потому что именно ну, фотография состоит как бы из двух компонентов. Что, собственно, снято и как снято. И главенствующим, по-моему, это является первая часть. Что, собственно, снято. Що на фотографії. А от сьогодні цифрові фотоапарати е, заполонили, можна сказати, і там, ринки наші, і е, сьогодні більшість фотографів користуються саме цифр... цифрою. А, я знаю, що ви фотографуєте все-таки аналоговими, плівковими фотоапаратами. Чому Чому ваша перевага саме таким фотоапаратом, чи це просто традиційно, чи ви вважаєте, що вони кращі? Ні, я, мабуть, все-таки ортодокс, і поэтому займаюся ще пляночні фотографією. хоча цифрових фотографії намного-много преимуществ. как-то, например, черно-белый э, пленочный фотоаппарат, э, фотограф всегда думает, сколько он снял пленки, и хватит ли у него пленки. Тут есть и есть ужас для фотографов, которые, как правило, когда заканчивается пленкой, появляется самый интересный сюжет и так далее. А в цифровой фотографии этого нет. Нет этих мытарств, бачки, химии, химия, проявления и так далее, как было в черно-белой фотографии. Здесь мини-лабы, как правило, машины работают. И поэтому снимающий никогда не думает о том, как ему обработать пленку. Просто нажимаю, и все. Сколько снял, все твое. Следующее преимущество – это то, что ты сразу видишь результат снимка. Если в, в, пленочной фото, пленке, в пленочной фотографии нужно сначала проявить, обработать пленку, а потом увидеть, что ты, собственно, снял, то здесь можно подкорректировать и снять. Следующее преимущество – это то, что у, у цифры. Это то, что есть компьютер, Photoshop и чудесную возможность исправить. Можно сделать шедевр. Конечно. Ну, шедевр нет, но поправить да. о грехе точно. А в черно-белой фотографии или в черночной, пленочной, или фотографии на бумаге уходил уйма времени у фотографа. Бывало, даже целый день приходилось ретушировать фотографии. Сегодня это одним кликом мышки можно сделать в фотошопе. А каким чином ретушировали фотографии? Секундочку. И все-таки, и все-таки черно-белая фотография это здорово. Потому что какой бы вы дом ни зашли, есть фотографии старских времен, еще серебряные фотографии, которые очень стойкие, которые можно подержать в руках, потрогать, поцеловать, там как мама целует фотографии внуков, любимых или бабушек, дедушек. Вот. И, и черно-белые фотографии это все равно как электронная книга, не заменит э, стр, книгу пахнущей типографии, которую можно полистать странички, Точно так же, я думаю, чорно біла фотографія нікуди нікуди не уйде в бутіє. Наоборот, вона становиться раритетом. Тому що чорно-білої фотографії сьогодні не колишні. Але от, наприклад, нинішні діти, у них немає сьогодні чорно-білих фотографій. Uh -huh. І через років там 30-40, вони не зможуть відкрити свої дитячі фотографії чорнобілі. Вони в них все одно будуть кольоровими, гарно збер... зберігати uh -huh. можна сьогодні і умови, вони там не жовтіють і так далі. Тому можливо, якось ми втратимо цю. Нотку ностальгии. Да, разом? я с вами согласен, потому что э, черно-белые фотографии или фотография на бумаге – это действительно память о а ностальгии. Если электричество сегодня выключить, не, нельзя посмотреть ни компьютер, ни его чудесную базу данных, выключаются кондиционеры. Ну, короче, коллапс современного мира. А книга и фотография – она всегда будет человеком. Э, вы все-таки за черно фотографию, фотографии, так? как я понимаю? Как сказать, те, кто Вы, ну, любит... Вы все життя фотографуете черно... ну, ваши... Нет, как Твор... правило, не, раньше я снимал черно-белую съемка. а цветная фотография, она прельщает человека тем, что это цветное пятно, оно близко к оригиналу, понимаете. А... Все-таки мы бачим, и... Ты, Да, думаешь? и если в цветной фотографии теряются грехи, цветное пятно отвлекает от общего, там даже от качества снимка, то в черно-белой фотографии видно как бы сразу рукомастера. Там нельзя спрятать грехи. Фотография – это светопись. То есть свет рисует фотографию. Там текет светлое тень. И, да, и поэтому, как ты нарисовал, как ты поставил свет, как тебе удалось повернуть лицо человека, если это портрет, или как он падает на фрукты, овощи в натюрморте, или как освещено небо в пейзаже – От чи ви за свою творчу діяльність за свою кар'єру знімали зняли дуже багато вдалих знімків? Ваші знімки приносили вам славу, вони відзначалися на різних там рівнях. Ви свого часу були головним фотографом міської ради Динамо у Києві? І знімали дуже багато відомих людей, як і спортсменів, так і не тільки. І чи ви можете сказати якийсь рецепт вдалого знімку? Можна сказати, такого фото шедевру? Голосно сказано. А, да, в силу мо мо моего положения, моей профессии и должности, я встречался со многими людьми, там и с братьями белоглазовыми, и с футболистами Динамо Киев, и пловцами, и баскетболистами. Но больше меня интересовал футбол, но также также я снимал очень много других известных людей, которые приезжали в Киев. Это там, артисты кино, эстрады, певцы. И э, вот в частности Мар Захаров, когда театр Линкома приезжал в Киев, э, на эту фотографию тоже можно, э, могу рассказать, что э, возвращаясь к ретуши черно-белой фотографии, вы спрашивали, как да, долго, я да? Это, это очень длительный был процесс. Фотографию нужно было покрыть сначала канифолию, потом брать э, лупу большую, э, заводить карандашики, убирать э, все места, вот ретушировать, как сейчас мейкап э, делают. Точно так же фотограф делал мейкап фотографии. И если нужно если что-то попадало... это же было механичным чином. Это все руками, все руками делалось. Mm -hmm. И при печати фотографии черно-белой была такая растушевка, чтобы закрывалось лицо человека, и чтобы фон был задавлен просто темным. Вот, ну, вот, типа такие ореолы какие-то вот mm -hmm. вокруг фотографии. Это все делалось руками. Сегодня это делается одним кликом мышки. И мне, мне очень памятно, например, фотографии которую я снимал, вот Маргариту Терехову я снимал, вы знаете, «Собака на сене», она играла в фильме, они приезжали сюда в Дом кино, и когда я с ней разговаривал, она пила кофе, и вроде банальная вещь, да, такая, и я вдруг увидел, просто у нее руки летали, как, как птицы, и я сделал такую фотографию, к сожалению, сейчас нет у меня ее, но на которой было лицо Терехова с ее огромными глазами, и чашка кофе с руками, как будто она висит в воздухе. Это тоже достигалось ретушью. Это было как бы очень интересно. И фотографию, фотограф делает фотографию, безусловно. Снять просто интересный сюжет недостаточно. Нужно сделать так, чтобы внимание человека было обращено именно на то, что ты видел, что ты на хотел. деталику, да, вы и это, видите? если можно так сказать, это как бы внутренняя точка зрения да, или мировоззрение фотографа. Когда ты смотришь на фотографию, ты можешь узнать ну, руку мастера. Если позволите, я вам тоже еще один пример приведу. Так звучание. известный, известный такой случай в мировой фотографии, по-моему, уже умер, Юсуф Карш, это турок по происхождению, по национальности, он жил в Канаде и практиковал в Канаде. Он снимал очень известных людей, Индиру Ганди. Там. И однажды он узнал, что в Канаду приезжает Черчилль, премьер-министр Англии. И Юсуфу дали две минуты из перехода из одного зала, где говорил речи, Черчилль в другой, у него было всего две минуты. Он приготовил камеру, и когда вышел Уинстон, он подошел, не знал, как к нему подойти. Это был достаточно такой серьезный резкий человек. И вдруг, может быть, даже неожиданно для себя самого, Иисус подошел, вынул сигару из рта Черчилля. Можете себе представить, дело в том, что Черчилля никто не мог никогда представить без сигары во рту. Он достал и со словами я прошу прощения, сэр, ушел за камеру и сделал снимок. Снимок этот уникальный снимок. Он, это ведомый сегодня. Да, он, да, это как визитная карточка Карша, потому что после этого он стал очень как бы, ведомый, и, мало того, что известным, еще очень как бы востребованным. Ага, Популярным. К, да, к нему стояли очереди знаменитых людей. Вот на этой фотографии Черчилль очень был зол. Но Юсуфа, и в этом была прелесть, это был характер человека. Вот, вот достать характер человека, когда ты снимаешь портрет, это главная задача фотографа. Я не верю тем фотографам, которые снимают в ЗАГСах, вот эти халтуры в садиках и, и в школах. Это ремесленники, это те, как столлеры, которые делают табуретки. А художник, он… Тобто це, ну, буденець, да, это, то это не мастерство, это… Да, это ремесло, это то, что приносит деньги. Приносит, э, ну да, деньги. А художник – это тот человек, который… Э, если ты снимаешь человека, то, как правило, на фотографии получается тот образ, к которому фотограф… Короче, как, как фотограф относится к объекту снимаемому, так то, собственно, и получается на фотографии. И я еще хотел бы сказать одну вещь, которая, я думаю, интересна как бы всем слушателям и всем людям всегда в жизни. Нет некрасивых людей. Нет некрасивых людей. Бог дает красоту каждому человеку. И увидеть ее ⁇ это задача фотографа. То есть нужно просто найти, разговорить человека, найти его в тот момент, когда душа его открыта. Я никогда, ну, очень давно я сидел перед камерами, и я представляю себе, то есть я знаю что когда садишь человека перед объективом, он тушуется, закрывается. Пожалуйста, будьте смелыми, снимайте всегда во все стороны, и обязательно у вас получится хоть один снимок из сотни, которым вы будете гордиться. Это абсолютно точно. На жертв, подбегаю до конца нашего интервью, но на конец. же можете вы сказать какие-то такие интересные моменты из вашего... Кого вы фотографировали? Я знаю, вы рассказывали, что один из а, ну, первых фотографировали братьев Кличко. Да, из Курьё... Ну, Кличко я снимал еще в 95-м году, когда они были Виталик и Володя, они были еще солдатами, они служили в СКА, и я их снимал на стадионе СКА. Тогда они уже подавали надежды, выиграли все армейские эти турниры. Я, наверное, первым снимал репортаж о них. Они очень приятные ребята, были очень милые, очень дружные. Я видел, как они очень бережно и нежно относятся к своей матери. И у меня, я думаю, есть уникальные на самом деле снимки, которые я еще никому не показывал. Вот, и э, точно так, ну, вот это то, что я могу вспомнить. И э, я снимал э, много интересных людей. И, а что Геннадия Хазанова. А, это тоже интересный снимок. Э, Когда-то мне понадоб... ну, попросили снять Хазанова, у него совершенно не было времени, как у всех артистов, которые бегут с выступления на выступление. И когда мы прибежали к нему в номер, он был в неглиже. И э, поскольку снимок мне нужен был любой ценой, я его вот засунул за, за, журнальный столик и, как говорят в, в, в курьез, вы видите, я его снял по пояс, потому что ниже его снимать было нельзя. Но получился, по-моему, очень приятный снимок, таким Хазанов и есть на самом деле. Дуже дякую вам на сам кінець. Короткі побажання нашим глядачам на цей день. Я бы, я бы сказал следующее. Дорогие мои, я не знаю, кто сегодня смотрит телевизор с утра. Может быть, это пенсионер, который не спал всю ночь от бессонницы или от мучающих его болей. Может быть, это бизнесмен, который собирается на работу и стоит сейчас на ходу с чашкой кофе. Я хочу сказать, пожалуйста, смотрите по сторонам. Находите время, поднять голову, увидеть, что мир прекрасен, что вокруг нас красивые люди. И если вам удастся в луже. У небо, у вас все вийде. Дуже дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був Олександр Кушков. Це відомий український фотограф. А програма рано вранці продовжується. Залишайтеся з нами. Далі буде не менш цікаво.